Привет, меня зовут Яна, и это канал Forever Sister. Сразу прощу прощения за мой немногий акцент. Я русский знаю не очень хорошо, потому как с Украины. Ну и в общем так. И все, камеру нельзя закрепить, потому как у меня не будет виден весь лишний дневник, потому будет немного плохое качество и немного будет плохо смотреть. Дневник у меня сам Немного толстоват, но он, как вы видите, еще не окончен. Обложку я никак не меняла, она так и осталась вот такой. Вот это первая страничка. Книг у меня ведется на украинском языке. Ну, приступим. Здесь пушится на выход или вот открываются такие двери. И вот, или... Мы поняли. Здесь у меня страничка посвященная козу Саймону. А вот эта страничка Где расшифров... расшифровывается слово Париж. А здесь расшифровка слово школа. Здесь страничка посвященная тому, что я люблю есть. А вот здесь страничка, посвященная рисованию. Так как я очень люблю рисовать. Здесь еще стих написан. И вот внимается вот такая радуга. Здесь у меня страничка немного обо мне. Вот это все в мире можно получить бесплатно. Здесь страничка, посвященная Украине. А вот это кандидат на строение, но я как бы его перестала вести и по времени. Здесь я позволяю себе жить так, как хочу. Вот это страничка об цеки. Вот здесь расшифровка, ну не расшифровка, а почему я его люблю вот здесь как бы касса. Выбираете, ну, как бы банк цифры, сколько вы хотите снять. Пишите пин код и вам вот чек или визитка. здесь усиковая страничка. Но она мне не очень нравится, как бы, ну, что-то такое не очень. Вот здесь я нарисовала вот таких вот монстриков. По-моему, получилось очень хорошо. Эта страничка посвящена моему дню, проведенным с подругой. Вот здесь открывается такой, пишет I love you. А вот здесь такая распечатка двух подруг и предложение моего текста. Вот это лучшие цитаты мира. А здесь чесалки. Это страничка о любви. Здесь открывается формула любви такое, вы знаете, если там прикрыть будет, будет I love you. Здесь коллаж обо моей дне. Вот здесь такой тучки внимается смайлик Он как бы ставится так. Здесь также открывается. И вот. И еще такое, и праздник какой-то. Это если человек снится тебе с какого-то дня, то вот вот такая девочка, как будто раскрывается, и она раскрытая. Вот я нарисовала вот такого спанчбоба, но на камере почему-то он коричневый, но он на самом деле желтый. Здесь тоже страничка об моем вне. Вот наш чек с подругой. А здесь я ездила в другой город. И тут тоже вот такие вот всякие чеки там различные. Здесь, план на мой день, день рождения, но он, к сожалению, не сбылся, но тоже было отлично. Вот здесь у меня почему-то на середине стоп-вик мой закрыл быстро. У меня как бы не было, куда его приклеить, и сначала уже не хотелось, места не было, но я его в середину приклеила. Вот здесь страничка обо моей маме, вот еще стиль, который я написала. Вот здесь моя фотография с мамой, но я там еще очень маленькая. Здесь комбо, А вот это я пробовала радугу нарисовать, но мне как-то уже не хочется ее кончать там. Ну, не знаю. Как-то так. А вот это гороскоп. Я по гороскопу указал. И вот здесь еще вынимается и другие гороскопы всякие. Здесь тоже страничка обо моем дне. А вот это страничка любви. Все то, что я люблю, как бы. Вот это я пробовала с подругой на вебку фотографироваться с разными смешными эффектами. Вот это я. Здесь ставят подписи все, кто это читал. А вот это у меня не было что делать, я просто наклеила фугу и приклеила вот такую вот наклейку. Думаю, ее получилось очень оригинально. Вот здесь у меня стих об зве зверях. И я его написала сама. И также, также новые дни недели. Это было все на сегодня. Другую часть видео я вам покажу как-то позже. Ну, думаю, вам понравилось видео, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на наш канал.